Представьте, вы уезжаете в отпуск, а вас заливает, не дай бог, водой. Как этого избежать? Чтобы избежать этой проблемы, вам обязательно понадобится установить систему антипротечки. В нашей ситуации Нептун. Смотрите, при попадании воды на этот датчик они моментально реагируют и отключают подачу воды, если у вас случилась утечка. Это надежный способ, чтобы избежать лишних повреждений и затрат как на ваш ремонт, так и на ремонт соседей. Мы всегда рекомендуем такие решения нашим клиентам. И на будущее заранее продумывайте установку датчиков протечки.